Друзья, привет! Вот, у вас автомобиль Лада Веста. Через некоторое время эксплуатации этого автомобиля, это заводская недоработка, сразу скажу, начинает замечаться неприятный скрип в районе подвески автомобиля, там что-то скрипит, пищит. Вот. Если вы начинаете разбираться, что это такое, там скрипит и пищит, оказывается, что это скрипят втулки стабилизатора. Значит, люди смазывают это дело, вот, ну, хватает эффекта смазывания недели на две, наверное. После этого скрип возобновляется. Неэффективное решение. Решение найдено этой проблемы. Вот, пока завод не доработал этот косяк, Весты так будут и сходить, так у вас будет и скрипеть. Значит, как можно избежать этого скрипа? Полиуретановые втулки для автомобиля Chevrolet Niva. Значит, они подходят один в один. Просто берете их и меняете. Вот. Хватит, наверное, их, ну, на весь период эксплуатации автомобиля. Производитель B-Tuning, вот, ну, он сейчас называется Втулка.ру. Вот они. Недорого стоят и прекрасное решение.